Киев только за последние три недели получил 400 автобусов и троллейбусов и получит еще минимум 600. То есть он, по сути дела, к середине следующего года восстановит свой союзный парк, который был у Киева до 1991 -го года. Мы выполняем требования законные тех, кто занимается легальными перевозками. Задача же не кого-то ущемить. И те люди, которые занимаются нелегальными перевозками, мы им даем возможность легализоваться, официально заявиться по маршруту, официально получить разрешение, официально вносить в киевский городской бюджет соответствующие платежи. Европа более насыщена общественным транспортом. Вы посмотрите на города. Возьмите тут же Луну, где будет Олимпиада. Городской транспорт высочайшего качества. Высочайше. Мы должны идти к этому, стремиться к такому качеству. Так что все легальные и все должны быть в одном законодательном поле. Я не думаю, что конечные потребители пострадают, потому что конкуренция порождает качество.